Привет, друзья! Сегодня у нас история про то, как китайский кроссовер проходит проверку временем и российскими дорогами. Владелец Haval Dargo откровенно рассказывает, что происходит с машиной после года активной эксплуатации и почему дилерский сервис стал его вторым домом. Звуки из ниоткуда, разваливающийся салон и загадочные течи, но при этом никаких серьезных поломок. Расскажу о своем Haval Dargo. Прошел год владения, и почти одновременно пришла пора второго технического обслуживания. Ни на одной своей машине за год я не наезжал 25 тысяч километров. А тут вот получилось. Косвенно это говорит о том, что мне нравится кататься на Dargo. Все эти километры были накатаны по Воронежской области. По ее местами паршивым дорогам, а некоторые участки и вовсе без дорог. За год владения мнение о машине не поменялось. Еще более укрепился в правильности своего выбора. Все страшилки про Dargo меня пока обходят стороной. Проблем с двигателем нет, теплообменник цел, тормоза после 8 тысяч километров приработались и работают штатно. Износ дисков и колодок минимальный, биение отсутствует. Машина немного потеряла в эластичности после сервисной кампании по прошивке, но для меня это не критично ввиду спокойного вождения. Хотя с этой прошивкой пришла неприятность, которую не замечал прошлым летом. В общем, авто доставляет положительные эмоции. Возит мою тушку в заданные места с комфортом и без головника. Но к техническому обслуживанию я все же собрал несколько косячков, которые попросил устранить. Первое — это звуки от передней подвески. Только ленивый не ругал подвеску Dargo. В моем случае присутствует небольшой стук при знакопеременной нагрузке небольшой амплитуды, на лежачих полицейских на мелких ямках. Возможно, на первом техническом обслуживании сервисмены просто не протянули подрамник. Вроде протянули, пока лишних звуков не заметил. Второе — это стук пластмассовых щитков, прикрывающих днище. Это самый бесячий момент во всей эксплуатации. Стоит свернуть с хорошего асфальта, как под машиной все оживает и гремит на разные лады. Пластиковые гайки, крепящие эти щиты, не держат их вес и ослабляются. Придется что-то колхозить. Сервис ответил, что все в порядке, такая конструкция. Третье — это запотевание тройника антифриза. Видимо, болезнь от плохих уплотнителей. На моем экземпляре течи нет, но запотевание небольшое присутствует. На техническом обслуживании замыли. Если будет продолжаться, тройник заменят. Четвертое. После зимы начал облазить значок на двери багажника. Гарантийный случай, заказали новый. Пятое. На крайних уборках в машине под своим сиденьем обнаружил крошки. Долго прикидывал, кто мог свинячить в машине. Пропылесосил, но крошки появились снова. Разрушается пенка на водительском кресле. Тоже признали, гарантийным заменят. Полностью кресло или только подушку, пока не знаю. Авто прошел сервисную акцию по прошивке T-Box. Если кто знает, какие там изменения, напишите. Я пока ничего не заметил нового. Работы выполнялись в Haval City Motorland Воронеж на изыскателях. В целом остался доволен. Если бы устранили стук пластика, было бы вообще отлично. Про цены расходников у дилера можете не писать. Я живу в реальном мире и понимаю, что всем надо зарабатывать. И на бесплатный кофе для клиентов тоже. Если вам не все равно, что будет с вашим Dargo через год, жмите лайк и подписывайтесь. У нас нет проплаченных восторгов, только реальные истории владельцев, которые уже наступили на грабли вместо вас. В плейлисте по Haval вы найдете еще несколько откровений от тех, кто готов показать не только блестящий салон в автосалоне, а то, что происходит с китайцем на наших дорогах и после встреч с нашими сервисменами. А пока дайте знать в комментариях, у кого еще из владельцев Dargo кресло превращается в решето, или этому парню так повезло.